Всем привет! Я давно уже собирался сделать новую внешнюю проводку магистрали с розетками в гараже. Все для этого уже давно было куплено и ждало меня пару месяцев. Дождалось. Всегда мешают обстоятельства и захламленность в гараже, то есть это легко прийти на подготовленное место и установить, да неважно что, розетки, гипрок на стены, поклеить обои, покрасить пол. А вот когда приходится перед каждым перемещением переставлять туда-сюда кучу вещей и перекладывать с места на место вещи, мотивация сразу падает, потому что пока все это подготовишь, кончается либо время, либо сила, либо и то, и другое. В одном из предыдущих моих видео я показывал, как делать третью полку для хранения деревянных материалов. Именно эти заготовки и являлись последней баррикадой на пути к прокладке моего розеточного пути. И так как выдалось свободное время, я решил все взять в свои руки, в том числе и волю в кулак, и приступить к осуществлению задуманного. Изначально от щитка электропитания в гараж заходит два провода, подключенных к автомату. Один провод на свет и второй на розетку. Расположение этих двух вещей меня не устраивало, да и к тому же розетка отошла от стены и болталась на одном проводе. Поэтому было решено пересадить их в один новый защищенный корпус. Сказано, сделано. Затем я решил подключать все розетки последовательно, так как в гараже я работаю один и более чем два инструмента одновременно, например пылесос и что-либо, я не использую, то есть для моих нужд это самое быстрое, простое и относительно недорогое решение. Еще летом я купил 4 офисных пластиковых короба по 20 евро за штуку. Им необходимо докупить специальные коробки под розетники, чтобы можно было цеплять стандартные розетки. Но это я немного уже забежал вперед, так как обо всем этом будет рассказано во второй части. А сейчас я с помощью лазерного уровня устанавливаю те самые два короба согласно плану в моей голове. В каждый короб пойдет по 2 сдвоенные розетки в те места, в пространстве которых я планирую подключать какие-либо станки и инструменты. Сначала проведу электричество, но затем уже буду располагать станки. Конечно, все это будет еще много раз варьироваться, так как наиболее удобное положение найдешь тогда, когда начнешь работать. Уже сейчас, например, я понял, что расположив сверлильный станок в углу, это не самый удобный вариант, если возникает необходимость насверливать длинные рейки, а в планах такое есть. Переставлять, конечно, можно, но идея все-таки найти какие-то стационарные места. Как это получится, мы с вами вместе обязательно увидим в будущем. Кстати, по окончанию работы я понял, что 4 короба мне все-таки мало, а покупать еще 2 не захотелось. Да и цена выросла за это время. Один короб стал стоить уже 30 евро вместо 20. Как я выкрутился из положения, увидите во второй части. Можно, конечно, было бы все засунуть в одно видео, но одно получилось бы слишком долгим и быстро бы наскучило. Как всегда, я заболтался немного, ну а тем временем работа идет полным ходом. И это вы можете наблюдать за чашечкой чего-нибудь. Приятного вам просмотра. Да, если возникнут какие-то вопросы, не стесняйтесь спрашивать в комментариях. С удовольствием поделюсь полученным опытом.
Первая часть работы завершена, все получилось ровно так, как я и задумал, без эксцессов. А о том, какие конкретно короба, подрозетники и розетки я использовал, как подключал, мнение об удобстве использования и многое другое в будущем продолжении этого видео. Ну а если и эта часть была интересной и полезной, то не забывай поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить новые видео. Всем до новых встреч, пока!